суток, уважаемые зрители канала Дачные записки. Сегодня я хочу поговорить о породе кур Загорского-Сосевой. Видео посвященное курам породы Загорского-Сосевая. Дабы подбить окончательные итоги, начнем, наверное, с самого начала. Приобрел я в институте Пушкинском генофонд 20 яиц данной породы весной. Заложил в инкубатор. Получилось 18 птенцов. Оплот очень хороший, хотя яйцо было достаточно мелкое. Но по форме практически все было одинаковым. То есть, в принципе, видно было, что яйцо породное. Из 18 цыплят один не дожил до взрослой жизни. Виноват в этом, по большому счету, был я. Два захворали. Лечил различными способами, в том числе и рыбьим жиром. И одного, по-моему, слишком большую дозу рыбьего жира залил с пыльцом. Он не смог его переработать, откинул ласты. Тем не менее, 17 цыплят осталось. 9 курочек и 8 петушков. Птица очень такая нетребовательная. Птенцы росли хорошо. Единственное, что петушки росли очень неравномерно. Аутосексности, про которую пишется в описании породы Загорского-Сосевой, я не заметил. Во всяком случае, в цыплятах, которые получились из яйца питерского генофонда. Рыжие, обычные рыжие цыплята. Один петух, вот, кстати, он остался на продвителе, был по окраске, если судить Талмудом, почему-то должен был быть курицей, оказался петухом, причем самым скороспелым, самым тяжелым, самым активным. Остальные петушки были так же, как и курочки, желтого цвета. Я что-то думал, что мне не повезло, появились одни петушки. На самом деле нет. Диспозиция была такая, как я уже говорил. Итак, получилось 9 курочек осталось у нас и 8 петушков. То есть, в принципе, изначально половая принадлежность располовинилась ровно на 2 равные доли. 9 курочек вылупилось и 9 петушков. Из 8 петушков оставил я 2. Остальные пошли в суп. Достойные пацаны получились. В 4-месячном возрасте тушки весили где-то кило 700, кило 800. Потом они еще очень хорошо набирали до полугодового возраста. Вот сейчас им 7-й месяц. Петя весит 3,5 килограмма. Курочки начали нестись первые в 5 месяцев. Крайне, по-моему, сейчас вот только начало нестись. Судя по поведению Пети, который вдруг ни с того ни с сего опять начал лазить в гнездо и высаживать одну из кур туда. По всей вероятности, крайняя, 6-я, вот только-только начинает нестись. Из 9 курочек одна оказалась поместной, то есть окраска не соответствовала породе лососевая, была чисто рыжего цвета с белыми ногами, хотя яйца, которые она то же самое несла, были по форме у породы Загорского-Сосевого, то есть это помесь с какой-то другой породой. Вот. Соответственно, ту курицу еще 2 я продал, 6 оставил вместе с 2 петушками на завод. В принципе, жили мирно, но вот буквально день назад какая-то у них критическая драка произошла. Второй петушок чуть помельче, этот его так изметилил до крови, что пришлось его отсаживать. То есть не получилось содержать 2 петухов в одной клетке. Но, скорее всего, причина это тому, что слишком разные у них весовые категории. Были бы одинаковые, я так думаю, что таких бы проблем не было. Просто чувствую, что он его давит, и он начал его забивать просто в хлам. Хотя по характеру достаточно спокойный петух. Решил я все-таки их продать. Почему рассказываю? Значит,
Несмотря на то, что птица непривередливая ни к пище, ни к содержанию, очень спокойная. По всем этим параметрам она мне очень нравится, но не крупное яйцо. То есть на 7-й месяц масса яйца максимум где-то 55-57 граммов. И несутся они, не сказал бы, что очень уж так интенсивно. В принципе, порода мясо яичное, не яичное. Для мяса яичной породы, в принципе, нормально. Но вот сейчас 6 кур дают 3 яйца в день. Вполне вероятно, что сейчас вот после того, как та курица, которая только-только начинает нестись по моим параметрам, данным, занесется, у них будет где-нибудь 4 яйца в день. Но с другой стороны, как бы 3-3-2 проскакивает. То есть будет 3-4 яйца в день. То есть меня не устраивает величина яйца и интенсивность яйцекладки. Хотя, в принципе, я думаю, что по всем остальным параметрам, по своей, скажем так, массе, по окрасу, по характеру, по непритязательности, куры очень даже хороши. Я не стал их оставлять на зиму. По описанию, зимой они даже при низких температурах, недостаточной освещенности продолжают нестись. Возможно, это так, но хочу попробовать очень плотно заняться породой джерсийский гигант. Для этого нужна определенная площадь, поэтому вывесил объявление. Человек аж из Новгорода собирается приехать. Соответственно, буду ему эту птицу отдавать. До этого у меня из другого источника была семья Загорского-Сосевой, петух и 3 курицы. Яйцо было тоже не крупное. Яйценоскость, скажем так, я не могу вам сказать по поводу яйценоскости тех перьярок, которых я уже продал, по той простой причине, что жили они не одни, жили вместе с другими курами. И яйцо у них не было той характерной формы, которая вот сейчас четко можно определить, что это яйцо Загорского-Сосевой. Соответственно, считаю, что та семья, которую я продал, она как бы была не совсем чисто загорская. Ну, там и по параметрам можно было посмотреть, по окраске и так далее. Я даже про нее видео снимать не стал, потому что дело прошлое, и как бы не является она показателем этой породы. Вот сейчас я думаю, что чисто Загорского-Сосевая. 3 курицы сейчас на гнездах. 3 пасутся. То есть, подводя итог, курица для тех, кто не гонится за размером яйца и их количеством, а для кого главный параметр неприхотливость, выживаемость, очень даже хороша. Для деревни, для домашних условий с выголом, когда нет возможности времени за ними постоянно смотреть. Заканчивая разговор о породе Загорского-Сосева, хочу рассказать о том, что новый хозяин птицы, которую я продал в Новгород, отзвонился мне. Чувствует она там замечательно. У него была возможность подкормить ее рыбой. После того, как птица села на рыбную диету, яйценоскость повысилась до 5 яиц в день. После этого он собрал 40 яиц и заложил инкубатор. Из 40 яиц получилось 36
птенцов, то есть великолепный оплод, хороший выход птицы. И постфактум подтвердился тот нюанс, что цыплята не обладали аутосексностью, которая должна быть у птенцов данной породы. То есть, так же как у меня, цыплята у Андрея, так зовут нового хозяина птицы, не имели внешних признаков курочки или петушка по окраске. Все были одного монохромного цвета, светло-рыжие. В более поздний период признаки проявились. То есть где-то в районе 2 недель примерно, на моем опыте, появляется окраска, присущая чисто петушкам и чисто курочкам. Андрей мне звонил, рассказывал, волновался, что у него не получилось курочек. Я сказал, что скорее всего все будет нормально, так как у меня тоже не было аутосексуальных признаков у данной птицы. Сейчас вот я с ним созвонился, есть и курочки, есть и петушки, птица нормально развивается, но почему-то эта порода, которая содержится именно в петербургском генофонде, эта линия потеряла аутосексность. Во всем остальном очень неплохая порода. Как-то так.